правилах текста нужно читать в жопе. Привет, всем привет! С вами Гарри Джек. Сегодня будем получить маску рыбака от Scuba Runaway. Игра метель. Вот еще кролики есть. Ладно, начинаем. Нам нужно на каждого головевесе забрать 5 рыбок. Нужно выбираться отсюда. Вот первая рыбка. Достаем ключ. Йоу. Твою же мать. Маньяк придет через 20 тысяч. Пошли. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ага, понятно. Уже маска ублюдка будет. Стоп, не маска ублюдка, а противогаз. Так, погоди-ка. Вот вторая рыбка. А тут можно выбить стену. Макс, привет. Так. Кстати, они вернули старый проход. Нет, нет, не открывай тебе дверь. Там же вернули старый проход. Вот это да. Ты, черт возьми! Ушли. Так, первый. Вот третья рыбка. Тварь, собака. Тут лестница, можно спуститься. Вот четвертая рыбка. 7. 1, 8, 7. Так правильно будет. Ну-ка. Маску кролика добавили. Полученный кролик. Вот пятая рыбка. Проходим. Сейчас проходим. Так. 7-17. Следующая голова. Так, у нас вторая голова. Ну-ка. Есть капканы. Есть туда. Нужно быть аккуратнее. Включим генератор. Твою же мать. Что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Да сейчас ты, блин. Мам, можно я играю? Пока ждем. Фрэнк будет здоровый. Посмотрим. Это кот. Тварь, что ты долгая будешь? Долбаный компрессор. 302. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 302. 302, понятно. Шестая рыбка. И седьмая рыбка. На холодильнике, понятно. Перейдем к следующей. Ты там долго стоишь? Так. Так, восьмерка была маньяка в комнате. Сейчас замойдем быстро. Опа-на. Заберем. Четвертая находится вот эта станция. А пятая находится на полу. Проходим голову. А вот я прохожу. Ага! В смысле, ага? Где ты, черт возьми? Я ушел, ты тварь. Ах ты ж, сука. Я сейчас убиваю тебя. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Это не я сбежал, это Макс сбежал. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Ага, нужно поаккуратнее. Осталось уже 10 рыбок, чтобы получить маска рыбака. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, сука. Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Так, проходим. 8:51. Проходим третью главу. Так, 11 рыбка была у клетки был. Номер 12 было ведро. Третья рыбка находился у собаки дома. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.
Опа-на! Я забрал потихоньку. Четвертый рыбка находился в двери. Ржавый нож. Здесь что? Пусто. Здесь все в порядке. Ручка. Так что, если того, это мне маньяк меня поймал, а потом, когда я приступал, вот это звонок, а потом... Постой. Переступал на капканах, а потом еще раз, и потом не поймал. Вот тоже холодильники, тоже колбаски кушал. Ну-ка, попадемся. Моя нога! Моя нога! И... Останови. Моя нога! Чего ты? Ты застрял? Так тебе и надо, маньяк. Моя нога! Поймай на меня. А, не может? Ладно. Выйти. Четвертая голова. Там же темноте, которую нужно выйти. А вот и опять женщина. Тут последняя рыбка. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он Помочь. сейчас? Черт! Что там случилось? Хана. Что за шум здесь был? Здесь кто-то был? Вот первая рыбка. Вторая рыбка наказывается в ящике. Третья рыбка тоже. И пропустим. Вот четвертая рыбка находится на кровати. Осталась последняя. Вот ключ. Переходим. Погоди-ка. Ну что? Пришло время покончить с этим. Ура! Сейчас посетим молодого Димона. О, дверь открыта. Не надо, пожалуйста. А что он делает? Думаешь, я этого хотел? Ни в чем Закрываем. не виноват. Я знаю. Вот так. Молодец. Так тебе и надо, маньяк. Все. Последняя рыбка. Получена маска рыбака. Закрыть. Давай, тварь. Ах ты, тварь. Сам ты тварь. Иди сюда. 8, 9, 7. Нет. 8, 27. Мы с вами получили маска рыбака. Всем пока!